Здравствуйте, с вами «Дачный ответ» и я, Андрей Доброполов. В семье наших сегодняшних героев Винниковых 5 мужчин, папа и 4 сына, и всего одна хозяйка – мама. Чтобы хоть как-то разбавить мужскую доминанту в доме, мы решили, гостиная, которую будем переделывать, должна стать максимально светлой, нежной, легкой, женственной. Для этого используем в интерьере элементы традиционного русского стиля. Кружевные детали появятся, настоящие павлопосадские платки, люстра из бус. И, конечно, какая семейная гостиная без дровяного камина. Мы и его здесь выстроим. На 1, 2, 3, 4 рассчитайся. 1, 2. А где же 3 и 4? 3 и 4 счет еще не освоили, сопят в коляске. Алексей с Еленой думали, что после сыновей Никиты и Ильи родится дочка. А на УЗИ узнали, что ждут не просто еще одного мальчика, а сразу 2. После такого откладывать покупку загородного дома не стали. Взяли ипотеку и осуществили свою давнюю мечту. А то, что в семье получились одни мальчишки, так мама этому только рада. Когда я только начинала учиться и читала про наших богатырей, мне всегда хотелось, чтобы у меня были сыновья. Я хотела, чтобы у них были мечи, доспехи, что читать им богатырские сказки. Мечи и доспехи уже в действии. Змей Горыныч повержен. Увлечь игрой, помочь, научить родителей Ильи и Никиты в этом профессионалы. Елена до декрета вела воскресные занятия при храме. Алексей – психолог. Сейчас работает в школе, а начинал в воинской части. Занимался обучением и воспитанием солдат. Я сейчас вспоминаю те моменты вот с таким воодушевлением, когда ко мне с какого-нибудь магазина или где-нибудь в торговом центре подбегает мой солдат. Алексей Алексеевич, вы меня помните? В обнимку летит. Ну, просто чудо, конечно. 5 мужчин в доме совсем не повод готовить на кухне в одиночку. Младшие, Арсений и Савелий, наблюдают. Старшие, Никита с Ильей, уже сами и винегрет могут сделать, и вовсю орудуют скалкой. Папа лучший дегустатор по шоколадкам. Да. И по конфетам. На самом деле Леша скромничает. У нас есть один день в неделю, когда готовят исключительно мужчины. Я к этому делу вообще не прикасаюсь. Это у нас пятница. Это мой такой выходной. А еще на мужчинах куры. Сразу же после переезда Винниковы завели небольшое хозяйство – 3 несушек. Теперь семья и яйцами обеспечена, и эмоциями. Невероятно просто. Да. И восторг, и счастье от Я этого. папе побежал говорить: папа, я увидел яйца. И папа только подумал, это камушки какие-то. Или то, а папа приходит, это настоящие яйца. Есть у старших Винниковых и особое увлечение – мозаика. Дело в том, что родной брат Елены занимается украшением храма. Супруги ему помогают. Пока устроили мастерскую в пустующей гостиной. Но все-таки и Алексею, и Елене хочется, чтобы эта комната наконец стала местом, где будет приятно отдыхать самим и друзей принимать. Алексей, ну что, проблема этого помещения очевидна. Такое маленькое окно на такую большую комнату, потолок невысокий, да и вообще чувствуется, что тут как-то прохладно. Ну да, вы уже ощутили, что это самое холодное помещение в нашем доме, потому что и циркуляция воды в батареях недостаточная с котла. И были даже такие моменты, что у нас батарея лопалась. Вот в этом месте был минус, лопнула труба один раз. Ну здесь всего одна батарея, а комната ведь не маленькая. Да, действительно, нужно дополнительные какие-то источники тепла. Хорошо, смотрю, что вы приобрели еще и топку, значит, собирались сделать здесь камин. Да, как дополнительный источник тепла, ну и как семейный очаг. И хотели смонтировать ее как раз в этой комнате. А где? Ну вот на этом месте стена как раз примыкает к улице. С инженерной точки зрения там ему место. Я даже надеялся, что я установлю сам, но руки не доходят. Сейчас занимаемся мозаикой. Тем более, что работы, в общем-то, здесь немало, да и специалисты этим должны заниматься. Ну, совершенно верно. Прямо скажем. А сейчас давайте со всей семьей встретимся и поговорим о будущем этой гостиной. Пойдемте? Пойдемте. Лена!
Лена, Илья, Никита. Ну что, об одной мечте я уже знаю. Хотите, чтобы в комнате появился, наконец, камин. А о чем еще мечтаете, Лен? Хочется, чтобы эта комната стала по-настоящему гостиной. Так. У нас очень много друзей, которые приезжают к нам в гости. Приезжает бабушка с дедушкой. Хочется, чтобы в нашем доме была, наконец-то, комната, где мы можем их достойно встретить. Ну хорошо, что для этого нужно? Может быть, какой-нибудь диван, где бы они с ночевкой могли остаться. Приятно расположившись у камина. Вот, чтобы сама обстановка, сами цвета и гамма этих цветов, чтобы они располагали к общению, к приятному времяпровождению. Что нужно добавить, чтобы вот она приобрела эту атмосферу? Привнести сюда тот замечательный сад, соединить сад с интерьером этой комнаты, потому что мы очень часто и ужинаем, и завтракаем именно на улице. Все тарелочки, вилки, ложки мы носим через основной вход. Если бы здесь был какое-нибудь панорамное окно, через которое мы могли бы лицезреть наш прекрасный сад и выходить туда, Так. было бы замечательно и здорово. И тем более комната была наполнена новым светом. Ну здорово, друзья. А если говорить о стиле, вы к чему больше склоняетесь? Нравится, когда в комнате много вещей, которые сделаны своими руками, которые сделаны с душой. Хорошо, ребят, ну теперь ваша очередь. Рассказывайте, у вас-то есть какие-то пожелания? Что вы хотите, чтобы было в этой комнате? Я бы хотел, чтобы было большое окно, дверь. А я хотел, чтобы вы делали все отлично и хорошо. Господи, приятно, конечно, у нас теперь большая ответственность положена, да, чтобы было все хорошо и отлично. Ну что, друзья, хотите вы уже, наконец, чтобы мы начали здесь все переделывать? Конечно. Конечно. Тогда по условиям программы вам придется покинуть ваш дом и вернуться сюда, когда эта гостиная полностью изменится. Все, берите младших и уезжайте. Пойдемте, провожаю вас. Наталья, ну что, наши герои мечтают о больших окнах в этом помещении, чтобы можно было любоваться прекрасным садом. И такое решение мы им и предлагаем. Да, мы так и сделаем. Здесь одно окно, Так. с другой стороны второе, то есть они будут оба в пол, с французской раскладкой, и, соответственно, у нас будет такой прекрасный вид на сад. Хорошо, какого размера в ширину, я имею в виду? Вот такие? Такие? Примерно 1,20 м. Ого! То есть света станет гораздо больше в комнате. Да, будет очень светлое пространство. Отлично. Так, а на этом месте камин. Да, по центру композиции камин как раз, он по центру окон. Таким образом, он такой делает зону отдыха, где вот герой будет сидеть в креслах, смотреть на сад, любоваться огнем. Сверху еще и зеркало, да, светильники. И в результате, получается, здесь у нас будет абсолютно симметричная композиция. Да, все правильно. Теперь об идее. Давайте поговорим. Вот такой мудборд подготовили вы, да? Настроение создаете. Основное настроение – это, во-первых, русский стиль, потому что герои любят русскую культуру. Поэтому мы используем вот элементы русского стиля в виде, например, рисунка, который мы взяли из посадских платков. То есть вот этот рисунок, и мы его перенесем на стены. Да, мы перенесем на стену таким нежным узором, вот. И также мы постараемся увеличить высоту потолка, добавить такие резные детали на балке. То есть, Ну да, вот как гребенки на карнизах, да, у русских изб. да, все верно. Хорошо, плюс ко всему, здесь я вижу у нас еще россыпи жемчуга, бусы. Так как в русском национальном костюме часто используются элементы жемчуга, бус, я хотела сделать люстру из бус. То есть это как бы вот такой элемент женственности и русского стиля. Эту люстру мы будем делать своими руками, да? Она не Да. будет у нас покупной. Мы будем делать сами. Отлично. А откуда вот такой приятный цвет? Почему именно его решили вы взять? Мне хотелось сделать что-то такое больше женское, такое нежное, Мягкое. пастельное, мягкое, да. Поэтому из этого взялись такие цвета природные, лаванда. Ну вот я вижу, что, например, мебель и камин, они вот не совсем в традиционном русском стиле, а скорее больше классическом. Тут такое немножко эклектика. То есть и русский стиль, и немножко Прованса. Вот. Ну, в общем, все, чтобы создать здесь уютное настроение. Да, то есть все в таких натуральных тканях, выбеленный дуб на полу, например, у нас вот модули паркетные. Отлично. Так, по планировке. Понятно уже, что с этой стороны камин, 2 окна, кресло. Что еще? Мы поставим диван и консоль. То есть Где диван будет? Диван будет примерно здесь. Вот. И, соответственно, мы зонируем помещение на 2 зоны. Зону около камина и зону просмотра фильмов. То есть вот здесь мы повесим экран для проектора. Так, ну сейчас экрана не видно, а вот эта вот красивая картиночка, это платок настоящий. Да, это настоящий полупосадский платок. Он как бы объединяет весь стиль. То есть он такой
стопроцентный. Ну да, и дает настроение общей комнате. Да, проект. Мне кажется, нашим героям этот интерьер подходит как нельзя лучше, и предлагаю уже начинать быстрее. Давайте. Далее в дачном ответе. Русские трудности французских окон. Сначала бревна и бензопила, потом кирпич, алмазный диск и отбойный молоток. Но эффект того стоит. Решаем проблему проема. Дверь превращается в наличники. Вот так интересно открываются, они складываются. Маленький уголок Франции, стул Луи и консоль очертания Версаля. Кружева 3D, инструкция по нанесению. Но без участия Андрея Довгопола эффект будет не тот. Ого, так это же очень сложно. Дачный ответ приступает к переделке гостиной в доме Винниковых. Комнату освободили от мебели и отделки. Все необходимое для начального этапа работ мы закупили в гипермаркете строительных и отделочных материалов «Леруа Мерлен». Там же, кстати, можно приобрести полезные товары и для сада. К тому же все это по низким ценам, что во время переделок дома и на даче очень важно. В комнате вместо одного окна будет 3. Деревянный сруб дома обложен кирпичом, поэтому сначала с помощью ручной бензопилы прорезаем бревна. Снаружи работаем пилой с алмазным диском. Вода минимизирует пыль. Проемы обозначены, теперь в дело вступает отбойный молоток. Окна мы выбрали белые, пластиковые, с классической раскладкой внутри стеклопакетов. 3 контура-уплотнения защитят наших героев от сквозняков и пыли, а фурнитура от посягательств злоумышленников. Она противовзломная. Одно окно с глухой фрамугой внизу, 2 других открываются как двери. Займемся устройством пола. Мы выбрали сухую сборную стяжку «Кнауф». По периметру пускаем кромочную ленту и засыпаем керамзитовую крошку. Сверху все закрываем элементами пола из влагостойких гипсоволокнистых листов. Такая стяжка имеет несколько плюсов. Во-первых, быстрота. Уже на следующий день можно приступать к укладке финишного покрытия. Во-вторых, дополнительная тепло- и шумоизоляция. Ну и в-третьих, все элементы сборного пола экологичные. Также мы предусмотрели 3 встроенных в пол конвектора. На очереди стены. Сначала направляющие профили с компенсационной лентой. Следом стоечные. И те, и другие из стали толщиной 0,6 мм. Соединяются с помощью просекателя. Удобный рычаг не требует больших усилий. Каркас зашиваем влагостойким гипсокартоном. Рубанком с лезвием под 22 градуса снимаем фаску с торцевых кромок листов и крепим их к основе. Стыки шпаклюем и защищаем от трещин перфорированной бумажной лентой. У стены, где позже встанет камин, в металлокаркас укладываем слой негорючей теплоизоляции и зашиваем вермикулитом. Он жаропрочный, нагрева не боится. Основание выкладываем из шамотных кирпичей. Сверху тот же вермикулит. Топку мы выбрали с 10-летней гарантией, французскую. Та, что была у хозяев, не подошла по размерам и качеству. Новая чугунная, стенки у нее толщиной 12 мм, что обеспечивает длительную теплоотдачу. Теперь монтируем внешний дымоход. Пространство между 2 стальными контурами заполнено утеплителем. Элементы скрепляем между собой на хомуты. Внешний вид дома семьи Винниковых сильно изменился. Тут вместо обычного окна французское в пол,
А с этой стороны окон вовсе не было. Теперь целых два и тоже в пол. Между ними дымоход. Наши герои давно мечтали о камине, и вот он у них есть. И к другой своей мечте Винниковы стали на шаг ближе. Очень хотелось им обустроить здесь террасу для летних обедов на свежем воздухе. Мы предусмотрели самое главное – выходы на нее из гостиной. Надеемся, что наша переделка ускорит появление этой террасы. Мы установили здесь так называемые термоокна. Во-первых, у них шестикамерный профиль. Он рассчитан на службу даже в самых суровых условиях. А во-вторых, на 2 из 3 стекол нанесено напыление. Зимой не придется отапливать улицу. Окно не позволит теплу из помещения выходить наружу, а летом станет барьером для жары. И за безопасность нашим героям тоже не нужно беспокоиться. Со стороны гостиной у рамы есть противовзломный штапик. Так что если злоумышленники вдруг такие найдутся, захотят выдавить стеклопакет снаружи, у них ничего не получится. А профиль и у рамы, и у створки с жестким армированием. Возвращаемся внутрь. Гипсовой шпаклевкой с полимерными добавками выравниваем стены. Высыхая, поверхность становится белоснежной. Идеальные условия для финишной отделки. Стены будут смотреться интереснее благодаря рельефным молдингам. Они из полиуретана. Плотные, ударопрочные, не впитывают влагу и запахи. В качестве основы для модульного паркета укладываем листы влагостойкой фанеры. Фиксируем саморезами. А мраморную облицовку камина будет держать густой полиэфирный клей. Камень приехал из Турции. Мы выбрали сливочный оттенок с легкими разводами. Стены покрываем устойчивой к загрязнениям краской. Потолок будет натяжным. Отбивочным шнуром определяем высоту крепления алюминиевого профиля. Монтируем его. Следом само полотно. Оно из поливинилхлорида на тканевой основе, что обеспечивает особую прочность. После растягивания удаляем излишки материала и с помощью деревянной лопатки крепим декоративный пристенный уголок. Готово! Для стен мы выбрали такой слегка припыленный сиреневый цвет. Это основа нашего мягкого пастельного интерьера. В скором времени на стенах появятся кружевные узоры цвета слоновой кости, и комната станет совсем нежной. Приятного сливочного оттенка у нас и камин. Он компактный, нам было важно вписать его в простенок между двумя окнами. Но несмотря на миниатюрность, топка здесь оптимального размера – 71 сантиметр. Чугунная. Благодаря особому строению потоки воздуха распределяются таким образом, что на стекле практически не появляется копоть. Тут выдвижной зольный ящик. Есть поддувало. Можно регулировать интенсивность пламени. Ну что, друзья, самое время посмотреть, как камин наш работает. Пойду наколю дров. Если вы сомневаетесь, какой размер топора выбрать, проведите легкий тест. Длина топорища должна примерно равняться длине руки. Так, смотрим. Ну вот этот, конечно, явно великоват. Возьмем другой. Вот так. Ну, а этот, мне кажется, в самый раз. Топор Фискарс. Легкий, прочный. С его помощью я разрублю вот это полено одним ударом. Опа! Только зажег, а от камина уже идет приятное тепло. Красиво, конечно, но нам любоваться пламенем некогда, надо продолжать работу. Займемся установкой двери.
Она двустворчатая. Полотна выбрали со вставками из матового стекла и раскладкой. На пол укладываем модульный паркет с верхним слоем из массива дуба. За счет размера 600 на 600 мм монтаж не отнимает много времени. Коллекция называется «Эрмитаж». Плашки на модулях складываются в классический рисунок – плетенку. Соломенный цвет высветлили тонировкой. Теперь будем создавать объемный узор на стенах. Трафареты сделаны по эскизам автора проекта Натальи Неллис. Первым слоем ложится стартовая шпаклевка. Затем закрепитель. И, наконец, гипсовая смесь. Аккуратно снимаем трафарет. Основа рисунка готова. Денис, Татьяна, дайте-ка я вас отвлеку. Итак, большая часть элементов готова, и сейчас, мне кажется, надо приступать к самой тонкой и самой главной работе. Да, у нас есть такие элементы, которые мы сделали по трафарету. Они, конечно, и так красивые. Конечно. Но если мы добавим туда рукотворности, сразу появится душа. Когда кружева плетут, они же тоже такие вот, где-то узелочек, где-то пошел узелочек не туда. Мы долго думали, как сымитировать эти кружева. Мы придумали контурная паста, которая совершенно замечательно имитирует ниточки. Она дает объемные такие колбаски, которые Хорошо. нам и дадут этот эффект. Так, ну дайте я попробую тоже, интересно же. Спасибо, так. Вы справитесь. Я верю в вас. Я надеюсь. Нужно нарисовать по центру вот такие замечательные пимпочки. Ого, так это же очень сложно. Ну что, достаточно так занятно получается. Очень здорово получается, как будто ручная такая работа, отдельно где-то сплетенная, с любовью. Как будто бы Очень такие нравится. салфетки, да, как у нас висят. Да, 10 штук. На потолке монтируем балки-обманки. Часть из них украшаем резными гребенками. Они сделаны по образцу карнизов и наличников, которыми украшали фасады русских изб. Наталья, ну что, сейчас считывается вот это смешение французского Прованса и чего-то очень русского. Традиционно русского, да. То есть у нас получилась такая эклектика. Ну, взять хотя бы вот эти стены. Да, вот стены получились очень красивые. Здесь мы, например, сочетали цвет лаванды, который вообще присущ французскому Провансу, но сделали его очень нежным. И вот на этом французском цвете у нас такие русские узоры. Мне кажется, ну, получилось неплохо, да, я даже принимал участие Да в вы что? создании, да. Ну и как вам? Очень интересно. Мне понравилось, что как воздушно, что ли, смотрятся вот эти узоры. И плюс они вот... Они немножко выступают. Они да, у них есть выступали, да. рельеф. Ведь мы могли просто нарисовать их, тогда бы другой бы эффект был. Да, за счет вот того, что они выступают, они кажутся более живыми, объемными. И теперь, смотрите, наверх пойдем. Тут все та же пара. Опять сочетание традиционных балок, которые в Провансе используются часто, и в то же время гребенки, которые мы видим на русских избах, там, например, в обрамлении окна. И как раз вот за счет вот этих кружевных элементов мы соединяем узор на стенах, да, с потолком, и все становится как одной общей такой картиной. Вообще нужно сказать, что потолок, конечно, интересно с ними смотрится, но кажется, что он как будто бы ниже стал. Не соглашусь с вами, потому что потолок
здесь действительно очень низкий, он всего 2,30. Мы хотели его поднять, но не получилось. Конструкция дома не позволяла. Но за счет этих балок разной высоты кажется выше потолок. Есть еще у нас несколько элементов из нашего русско-французского романа. Например, камин, пол. Камин у нас сделан в стиле Прованс 18 века. Обработали мрамор, это матовая поверхность, вот. И то есть он не бликует. И как раз вот в Провансе часто используются матовые поверхности. Ну, да. Он сделан из материала крема нового. Это такой вид мрамора. Ну, очень красивый. Мне нравится, что такой рисунок интересный. Да, и очень такой приятный у него оттенок. Нейтральный. Кстати, этот же оттенок продолжается вот на полу, да, у нас? Да, пол сделан в виде плетенки, то есть это такие паркетные модули. Раскладка, плетенка. Ее можно увидеть как и в русских дворцах, так же и в элементах Прованса, опять-таки. И вот у него такой винтажный немножко оттенок за счет вот этого беленого дуба. Французская история продолжается у нас, Наташ, в окнах. Там раскладка соответствующая. И в этой двери от компании «Софья». Вот так интересно открываются, они складываются. Да, и за счет того, что они так складываются, у нас вот проем остается так же, как он и был. То есть изначально не было дверей, да, в проеме. И, в принципе, герои, с одной стороны, хотели дверь, но с другой стороны, здесь нет места для распашной двери. Эта дверь, она вообще не мешает. То есть за счет того, что она складывается, у нас пространство остается свободным. Ну хорошо, не зря эта модель называется «Компакт». Вполне все компактно. Будем продолжать? Будем продолжать. Розетки и выключатели для этого проекта мы выбрали итальянского стандарта. Накладки не круглые и не квадратные, а прямоугольные. Можно включить одновременно больше приборов. Рамка же при этом всего одна. В пол встраиваем так называемый лючок – блок из 2 выдвижных розеток. Можно спрятать, когда не нужны. Теперь устанавливаем кондиционер. Один из его несомненных плюсов – экономный расход электроэнергии. А кроме того, он работает тихо. Белую декоративную панель заменим на серебряную. Под цвет выключателей в комнате и люстры. Она появится в интерьере чуть позже. 6 потолочных светильников в современном стиле. У них поворотные корпусы, так что заострить внимание в гостиной наши герои смогут на самых любимых предметах. Устанавливаем мебель. Сделана она по эскизам автора проекта Натальи Неллис. Каркасы из ламинированных ДСП. Остальные элементы из МДФ и массива ольхи. Покрыто все безвредными красками на водной основе. С классической раскладкой в поддержку двери и окон. В комнате теперь можно будет оставить гостей на ночь. Диван с простым и удобным раскладным механизмом. Обивка из плотного жаккардового шинила. Гостиная у наших героев небольшая, поэтому мебель мы отбирали с особой тщательностью. Красивая, функциональная, не громоздкая, но в то же время основательная. Ведь это комната для всей семьи, в которой, к тому же, 4 детей. В мебели цвета отделки тут только белый и сиреневый. Ткань обивки дивана из коллекции Joy, что в переводе с английского означает «радость». Причем производители утверждают, что речь не только о приятном цвете, но и свойствах ткани. Высокая стойкость к стираниям, выцветанию, загрязнениям. Диван можно пылесосить, а пятна удалять с помощью мыльного раствора или специальных чистящих средств для мебели. Спинка у дивана низкая, но благодаря вот таким большим подушкам, давайте, 4 штуки их у нас, сидеть здесь, оп, как видите, удобно. Напротив, симметричная мебельная композиция. Фасады, похожие на жалюзи, напоминают нам о стиле Прованс, элементы которого есть в интерьере. Хорошая альтернатива глухим створкам, содержимое скрыто и при этом проветривается. Наши герои смогут хранить здесь пледы, ну или, например, постельное белье. За стеклянными разместятся сувениры, книги, альбомы с фотографиями, которых у Винниковых накопилась большая коллекция.
Есть две тумбы, в этой красиво будет смотреться посуда, у нее даже боковые стенки прозрачные, а сюда можно спрятать все, что не должно быть видно. В скором времени над ней появится Павлово-Посадский платок, который станет главным цветовым акцентом в интерьере. Кроме того, для наших героев мы установили кондиционер от компании Haier серии Lightera. Он работает не только на охлаждение, но и на обогрев. То есть и зимой, и летом в этом помещении будет комфортно. Отличается низким уровнем шума, никому не помешает во время сна. Внутри есть ультрафиолетовая лампа, которая очищает воздух от вирусов и бактерий. Это особенно важно в помещениях, где есть дети. Подключается кондиционер к интернету через домашнюю Wi-Fi сеть, поэтому контролировать его работу можно удаленно с ноутбука, планшета или смартфона с помощью специального приложения, находясь при этом в пробке или на работе, устанавливать интенсивность и тип потока и, разумеется, температуру. Далее в дачном ответе. Сусальное серебро и 1187 бусин. Люстра своими руками. Маленький уголок Франции, стул Луи и консоль очертания Версаля. Павлово-Посадский платок и девайсы. Сочетание удачное во всех отношениях. Дачный ответ продолжает переделку. На окнах крепим льняные римские шторы. Легкие, полупрозрачные, с широким декоративным кантом. Сверху поплотнее, из беленого льна на скрытых петлях. А сейчас мы вместе с автором проекта Натальей Неллис продолжим работу над этой люстрой. Да, мы уже даже заготовили каркас, мы его заказали в мастерской. Каркас из алюминия. Так. Его нам сварили, как видите, он такой необычный, рельефный. И потом мы еще покрыли его сусальным серебром. Ничего себе! Такая интересная фактура. Да, у него такой винтажный эффект. Торжественно, мне кажется, все будет смотреться, и серебро, и перламутр. Да, то есть мы берем за основу жемчужные бусы, но это на самом деле не жемчуг, это акрил, который под жемчуг делал. Так, все под рукой, да, здесь? Да, мы уже сделали частично нити из жемчужных бус. Так. Видите, они идут от большой к маленькой, то есть такой каскадный получается силуэт. Это у нас готовые, да, элементы? У нас готовы, и нам осталось собрать еще половину. Начинаем собирать. Раз. Целых 3 часа мы этим занимались, но результат красивый. Да, давайте посмотрим, что получилось. Так. Давайте их повесим. Угу. Маленькие вниз, А большие наверх. Да. Готова наша люстра, наконец-то. Мне она очень нравится. Мне тоже очень нравится. Мне кажется, оригинальная, она такая женственная, и в то же время у нее такие необычные сочетания вот металла с жемчугом. Очень впишется в наш интерьер. Ну, по высоте, конечно, на месте уже разберемся. Да, мы можем вот эти звенья вытащить и сделать ее повыше. Прекрасно, люстра готова. Будем продолжать? Да, будем продолжать. Над камином 2 бра с подвижными основаниями и текстильными абажурами. И вот она, люстра. Мы подогнали ее по высоте и закрепляем в центре потолка. Здесь 1187 бусин. Одна консоль на массивном основании со столешницей из искусственного камня сторон. Другая с мягкими формами из коллекции очертания Версаля. В пару ей стул француз Луи. Кресло у камина из массива дуба. Все детали вырезаны и склеены вручную. Обивка из акриловой рогожки с пушистым ворсом, который придает особую мягкость поверхности. Зеркало в объемной и тоже зеркальной раме.
Итак, Наташ, готова у нас каминная зона и такая прямо классическая композиция тут получилась. Да, классическая композиция, во-первых, за счет того, что у нас симметрия есть правильная, то есть камин по центру, и с двух сторон окна, о которых герои просили, они мечтали, что у них будет вот такое место, что они могут и выйти в сад с одной стороны, и с другой стороны у них здесь и камин, то есть вот я пыталась воплотить все их мечты. Ну и получается, что вот этим большим окнам у нас отвечают шкафы с этой стороны. Да, то есть такая зеркальная симметрия, что очень важно в этом пространстве. Во-первых, потому что здесь две функциональные зоны и потолок невысокий. В данном случае симметрия, она гармонизирует пространство. Хорошо, так, вот эта консоль, именно она, по сути, ведь разделяет две зоны. Да, она разделяет, она сделана по моим эскизам, и вот у нее очень такая столешница интересная из искусственного камня. А искусственный камень у нас в поддержку камина, наверное. Ну, по цвету, да, то есть я хотела вот эту зону сделать более в бежевых тонах. Вот это сочетание бежевого и сиреневого у нас везде прослеживается. Да, даже скорее три тона. Это бежевый, сиреневый и молочный. Хорошо, вот с этой стороны у нас еще вот такой столик здесь возле окна. Да, столешница резная такая интересная, то есть это вот ручная работа, французский бренд. И он очень так вписывается в проем окна, то есть он места не занимает, но в то же время здесь можно, если что, поставить ноутбук там или какие-то записи делать. Зеркало, опять же, маленькое, еще что-то. Да, можно его как туалетный столик использовать. Ну, опять же, это у нас история из Франции, да, пришла, в общем-то, как и этот стул. Стул очень такой необычный, потому что, с одной стороны, такие стулья были введены в обиход в 18 веке во время правления Людовика XVI. У него классическая форма медальон, но, с другой стороны, вот спинка из ротанга, обивка из льна тоже, то есть она такая натуральная, как раз больше в стиле Прованс. Ну, хорошо, Наташа, давайте присядем, да? Давайте. Эти кресла, это ваше? Ох, ну что, по-моему, чудесно. Можно, например, взять вот с консоли книжку, почитать, посмотреть на пламя огня или понаблюдать за садом, например, как дети играют. Очень такое пространство получилось уютное. А еще, знаете, вот сидя в этом кресле, вижу, как отражается люстра в зеркале. Да, люстра красиво отражается. Она, кстати, тоже визуально разделяет два пространства. То есть она как раз находится вот на границе этих двух зон. Вот зоны каминной и зона дивана. Вот. И она сама отражает свет, поэтому очень легко смотрятся вот эти жемчужные бусы сейчас. Ну что, хорошо? Давайте продолжать. Давайте. Журнальный столик в гостиной зоне из металла и восстановленной древесины дуба. Обивка пуфов, как и дивана, из жаккардового шинила, только кремового цвета, а декоративные гвоздики, как на креслах. Павлово-Посадский платок автор проекта оформила в раму. Перед ним крепим экран размером 1,5 метра на 2. У проектора очень мощный световой поток, так что он подходит для использования даже в освещенных помещениях и больших конференц-залах. За качественный звук во время просмотра фильмов будет отвечать акустическая панель, неприметная и компактная. В шкаф прячем DVD-плеер и беспроводной сабвуфер. Подарим комнате еще немного уютного света. У этих ламп основание сделано из стекла вручную. А у этих расписаны в цветах интерьера. Чехлы подушек из того же материала, что и обивка дивана. Шкафы не оставим пустыми, наполним и полезными, и красивыми вещами. На журнальном столике книга с секретом. Подсвечники с удобными ручками. И безопасно, и красиво. И, конечно, живые цветы. В любом интерьере такой декор вне конкуренции.
Наташ, гостиная наша во всей красе, а идея основная, мне кажется, сконцентрировалась вот в этом платке. От этого платка все пошло. И цвет, и рисунок. Да, платок, конечно, как вот такой яркий акцент этого интерьера, он ассоциируется с русским стилем, который как раз я хотела привнести в этот проект. Идея вот этих русских узоров и росписи, которые прослеживаются вот во всем интерьере. Например, вот эти рисунки на стене, они как раз перекликаются с настольными лампами. Художник расписывал эти торшеры по моим эскизам, и видите, там, например, рисунок огурцов, вот эти цветочный рисунок, он также есть на платке. У нас получается, что очень много здесь вещей, которые выполнены вручную, ну или должны хотя бы напоминать об этом, да? Да, вот дело в том, что Елена, она хотела, чтобы было много ручной работы, но я старалась сделать интерьер не перегруженным, чтобы он не был таким декоративным и лубочным, поэтому есть просто какие-то элементы ручной работы. Например, кресло у нас ручной работы, консоль, торшеры, столик, например, вот этот. Ну, смотрите, столик, да? Вот он как-то, скажем так, на фоне всего такого изящного, припыленного, брутальный, простой даже, я бы сказал. Он как раз такую изюминку добавляет. Вот вроде форма современная, но, кстати говоря, доски сделаны из старинной древесины, которая уже была использована в конструкции домов. И их, собственно, восстановили и на столешницу, да, применили? Да, и рисунок сделали тоже по моему эскизу. Он по форме напоминает плетенку, которая на полу. Ну и, по-моему, очень хорошо он здесь смотрится рядом с этим диваном, и удобно, и функционально. Вообще, это же у нас гостиная не только красивая, да, у нас, получается, есть все те функции, которые нужны героям. Да, здесь две функции в этом интерьере. Здесь зона камина, здесь зона вот дивана, на котором герои, кстати, будут смотреть на экране фильмы. Тем более, что этот проектор позволяет это делать даже в дневное время, не закрывая окон. Да, и очень хороший звук. То есть здесь можно сказать, что полноценный такой домашний кинотеатр получается. И к тому же у нас очень много посадочных мест. Я хотела как раз учесть пожелания героев. Они говорят, что у них много гостей бывает, поэтому у нас есть кресло, у нас есть стул, и диван, и пуфики. К тому же диван даже раскладывается. То есть, Отлично. На ночь может кто-то остаться, да? да, конечно, кто-то может оставаться из гостей. Ну и вообще, если говорить о героях, мне кажется, что здесь мы очень точно попали в их настроение. Настроение было у меня вызвано ассоциацией с Еленой, как такой матерью семейства, поскольку у нее 4 детей, 4 мальчиков. То есть у них Еще и муж. Еще и муж, то есть всего 5 мальчиков, одна всего лишь девочка, поэтому все достаточно легкое, такие формы, вот эти рисунки, это все как раз отсыл вот к этой женской истории. Ну что ж, отлично. А сейчас настало время узнать мнение наших героев. Встретимся совсем скоро. Сегодня мы переделывали гостиную для семьи Винниковых. Наши герои уже приехали. Здравствуйте, ну заходите. Здравствуйте! Ох, какие вы Здравствуйте. хорошие. Алексей, вы похудели, кстати. Ну так, значит, волновались. Волновались, да? Волновались, но Ждали, приятно. ждали. Да. Понятно. Ну хорошо, друзья, заметили что-нибудь в этом коридоре? Необыкновенная дверь, такая красивая. За ней должно быть обязательно что-то очень красивое. Сейчас перехвачу восторг супруги. Действительно, очень она хотела, чтобы было вот такое продолжение, что я вот здесь натворил на кухне. Вот, чтобы было такое сочетание
А что вы ожидаете увидеть вот за такой дверью, которая вам понравилась? Вот цвет видится почему-то сиреневый, какой-то бархатный сиреневый цвет. Это почему же? Хромированный, ну, может быть, диван какой-то сиреневым цветом. Почему-то этот цвет такой всплывает. Ну, я вот смотрю, у вас много такого розового, кое-где есть и фиолетовый, сиреневый. Вы с собой принесли. Да, это вот ручная работа, все приняли участие. А что это такое? Это мыло. Это мыло, а похоже, как будто это мороженое или пирожное. Работы. Вы это тоже сами сделали, Да, тоже сами, руками Да. супруги мы помогали. Спасибо, друзья. Как вы заметили, у нас розовое настроение, везде Да, розы. везде розовое настроение, Везде чудесно. весна, везде любовь, везде счастье. В общем, мы наполнены таким хорошим состоянием. Радостью, ожиданием. Пожалуй, не буду вас томить. Хотите посмотреть на новый интерьер? Конечно. Ну, отлично, тогда оставляйте подарки и пошли смотреть. Заходите. Какая красота! Просто потрясающе. Это Красиво. восторг. Необыкновенно красиво. Ты именно этого хотела. Фиолетовый цвет, как ты говорил. Фиолетовый цвет, белое и серебряные вставки. Необыкновенно красиво. Все так со вкусом, ну просто хочется все потрогать скорее. Смотрите, какой камин. Смотрите, какая красота. Мы будем читать здесь сказки. Мы будем читать здесь сказки, будем собираться. А вот окно, Реально. смотрите. Можно почувствовать, потрогать, увидеть всю эту прелесть. Смотри, какая Ну, красота. откройте, попробуйте, посмотрите. Чувствуешь запах? Красота. Это 5D. Чувствуешь красоту? Это 6D. Ну, конечно, камин же с трубой же. Здорово. Как Просто красиво. потрясающе. Просто необыкновенно. Ну, присядьте. Я чувствую себя королевой. Так, эмоции, они настолько переполняют, настолько вот все вот клокочет внутри, что даже не верится. Мы даже боялись перешагнуть. Первое такое немножко было вот Ну что, состояние. дальше, может, посмотрим уже, да? Ой, Все ой, настоящее. какая Камин люстра. потрясающий. Какая люстра, да. Мы ее с Натальей вместе делали. Вообще, вся наша большая команда, честно говоря, делала и собирала вот эти бусы на люстру. Потрясающе. Я сейчас расплачусь просто от счастья. Это твое. Вот действительно это твое. Я Посмотри. вот вижу уже еще один, Что вы видите? еще одну деталь. Это вот это вот. Проектор, да? Да, да. Ну, присядьте на диван для начала, а потом я покажу, где у вас экран, как Диван проект. удобный какой. Потрясающий цвета. Ну, вы догадались, что экран вот здесь, конечно. Вот так он выдвигается. И включаем проектор. Вот так будете сидеть и смотреть. Просто здорово. Просто здорово. Сочетается и современное, и в то же время русское такое, и нежное. Вы знаете, как много здесь именно ручной работы. И это тоже я свою руку приложил, Да? скажем так, да, к этой росписи с художниками вместе мы тут. А И как вот же видите, это вот эти сделано? части Какая красота. тонкие, вот эти тонкие. Это Вы все. рисовали, да? Да, это вот я вот эти вот рисовал, видите, вот Ой, я маленькие. сразу узнала. Почерк чувствуется, я с вами согласен. А вот эта штукатурка фактурная, видите, ее тоже вырезали здесь художники. Видите, вот вон те лампы, да? Тоже расписаны вручную. Очень-очень красиво. Просто очень нежно. потрясающе. Вся ручная работа несет частичку души. Она живая. Да. Это просто настоящий восторг. Маленькая сказка такая. Сиреневая, как говорят, сиреневая мечта. Вот, наверное, Да. это сиреневая мечта и есть. Посмотри, какой столик. Вот еще и столик здесь такой, ну, Ой, смотрите, какой конечно. Ой, там за окошком растут необыкновенно красивые белые пионы. Они необыкновенно пахнут. Они так красиво цветут, и мы вот всегда ими любовались. Теперь вот будет такое окно, через которое можно будет сесть и просто созерцать эту красоту. При такой обстановке слов не нужно. Здесь нужны только, наверное, аплодисменты. Вот. 3, 4. Бурные овации. Правда, потому что эмоции захлестывают на самом деле. Не могу до сих пор поверить, такое впечатление, как будто вот мы, не знаю, куда-то попали на обложку какого-то журнала. Просто слезы наворачиваются на глаза, слезы, наверное, счастья. Не, наверное, счастье. Мы как растаяли здесь, вот настолько уютно и настолько комфортно. Такое ощущение, что мы дома. Здесь к любой детали действительно прикасаясь, чувствую, что она сделана с теплом, с добротой. Очень красивая, необыкновенная люстра. Я уже не говорю про то, что исполнилась мечта вообще всей нашей жизни. Мы переехали в этот дом, и все было хорошо. Не хватало только одного, не хватало камина, очага такого. Наконец он появился. Это на самом деле вот самая большая наша мечта, она сбылась. Очень меня порадовали вот окна. Можно будет обустроить и какую-то пристройку даже, веранду.
Теперь у нас есть выход в сад. Нам не надо бегать за вилками и тарелками. Мы можем зайти, взять и обратно уйти. Удобно? Удобно. Необыкновенные балки. И, честно, мне не нравятся балки вообще. Но это вот нежность какая-то. Вот. А мне понравилась люстра. Она очень красивая. Платок белоснежный. Здесь очень классно сочетается русский стиль вместе вот с таким провансом. И удивительно, как вот вся вот эта вот русская старина, как она вот здесь, в этом интерьере, очень тонко, очень грамотно, очень вот правильно. Вся вот эта история, связанная с русским стилем, она осовременена. Она говорит о том, что люди, берите давно забытое старое и наслаждайтесь вот этим, порывом старины, но в современном каком-то контексте. Это же красиво, это же уникально, и это надо хранить и беречь. И мы очень рады, что вот это все отразилось и в нашем доме. Хочется здесь быть, жить и загораться новыми идеями. Радоваться, творить, любить и быть счастливыми. А сейчас время подарков. И первый из Германии. Новый пылесос с эффектом влажной уборки Thomas Aquabox Compact. Он всасывает и сухую, и мокрую грязь, и даже жидкости. Его водяная стена Wet-Jet моет и увлажняет воздух в доме. А очищается Aquabox за секунды. Пользуйтесь, на здоровье. Спасибо. Компания Fiskars дарит вам набор садовых инструментов. Они максимально легкие и при этом максимально прочные. А главное, сконструированы таким образом, что работая, человек тратит минимум усилий. Удобные и надежные инструменты Fiskars станут вашими незаменимыми помощниками на даче. Пользуйтесь, пожалуйста. Спасибо. То, что нужно. Да, пожалуй, именно такого пространства и не хватало этому дому. Интерьер, как мне кажется, получился очень семейным. Комната, в которой будет одинаково хорошо и нашим героям, и их гостям. Светло-сиреневые стены подарили помещению свежесть, объемная роспись, нотку утонченности и изящества. Большие окна, свет и воздух. Ну и, конечно, камин. Тепло и уют. Ну что ж, работа на этом объекте закончена. Пора отправляться дальше. Возможно, на дачу именно к вам. Хотите стать участниками нашей программы? Оставляйте заявки на сайте «Дачного ответа». Если и вы хотите стать героями программы, устроить переделку на даче или в квартире, пожалуйста, присылайте письмо по адресу 129-075, Москва, улица Аргуновская, дом 3, строение 1, Переделка ТВ. Также можете заполнить анкету-заявку на нашем сайте.